Здравствуйте, дорогие друзья! Мы рады, весь наш педагогический коллектив Школы эстетического развития рад приветствовать вас сегодня в этом зале. С началом учебного года все мы искренне вас поздравляем. Вот я сейчас смотрю и вижу очень много уже знакомых, почти родных лиц. И мы вас приветствуем особенно, потому что вы нам уже дороги очень. И очень много новеньких лиц, новых родителей, новых детей. Мы им очень-очень рады и тоже вас приветствуем. И сейчас, в начале нашего вечера, я хочу представить наш педагогический коллектив. Разрешите вам представить преподавателя русского языка Красимиру Дойчеву. Это студия «Знайка». И Красимира скажет несколько слов сейчас, специально, чтобы вы были в курсе. Даже если вы не посещаете какую-то студию, я хочу, чтобы вы знали, чем занимается каждая студия. Здравствуйте, добро пожаловать. Ще говоря на български, за да ме разберете всички. Много се радвам да видя и старите знайковци, и новите знайковци, и да ви кажа, че тази година ние продължаваме с старите групи, продължаваме изучаването на руски език и даваме възможност на новите деца, току-що, които пристъпват прага на нашата школа, да започнат усвояването на руски език. Надявам се, в рамките на 4 години бихме могли да усвоим езика, като още на първия концерт вие ще видите малките и по-големи резултати от работата с децата и за усвояване на език. А теперь я хочу представить очень интересного преподавателя Яну Олеговну Николову. Это преподаватель студии «Форте» вокал. Пожалуйста. Здравствуйте, дорогие родители. И буду говорить по-русски, потому что в нашей студии и поют, и говорят только по-русски. Так мы приняли решение, и так мы будем действовать. Хотя даже самые маленькие, а у нас занимается начиная с 5, 6, 7, 8-летнего возраста, есть ребята, которые даже по-болгарски не говорят, говорят по-английски, представляете? Но очень хотят учить русский язык. И поэтому мы с помощью небольших, ярких, эмоциональных песен научим русский язык. А многие из ребят посещают, конечно же, студию русского языка «Знайка» и укрепят еще свои знания. И нас вы тоже можете увидеть сразу же. Мы очень... группа, которая у нас есть, она с прошлого года, и поэтому мы уже целый год занимались. Учим песни быстро, поем их верно и на радость вам. Спасибо. Теперь перед вами выступит студия «Звездочка». Это танцевальная, зажигательная, темпераментная студия. И такие же красивые и темпераментные преподаватели. Здравствуйте. Меня зовут Мария Велева, моя коллега Ирина Зарян. Я хочу всех поздравить с Новым годом, с новым учебным годом, который мы увидим всех новых наших и старых наших учеников. Будем рады всем желающим, кто приходит. В этом году у нас несколько опять новых танцев будет. Будет, скорее всего, опять открытые уроки, концерты, где мы тоже показываем, и новенькие наши детки станцуют, и старшие покажут уже опять новую программу. Хотела бы сказать 2 слова относительно нашего зала. В 205-м сейчас сделана реконструкция зала, которая заключается в паркете. Это у нас очень хороший пол теперь. И все, кто входит в наш зал, необходимо переодеваться обязательно перед входом. Не входить в бессменной обуви. Обязательно менять на сменную и на без каблуков. Родителям тоже нельзя входить в зал. Все обсуждения, разговоры, уточнения мы будем проводить перед залом. Также в этом году у нас будет не только концертное участие в русском центре,
Мы будем продолжать нашу программу, и как в прошлом году в других городах. Вот в Дубнице мы были, и в Приморской, и на фестивалях. В этом году у нас тоже будет, уже намечается, по крайней мере, 2 новых фестиваля. Спасибо за внимание от меня. Добър вечер и от мен. Много се радвам да ви видя всичките, и новите деца, и старите. Вече трета година сме танцевална група и ще се надяваме да се развиваме заедно и по-нататък с по-нови интересни танци и изяви. На добър час! А теперь я вам хочу представить очень интересную студию театральную, музыкально-театральную. Они только показывают нам спектакли, они еще сами и поют, и танцуют. Вот такая комплексная, интересная студия, и возглавляет эту студию Галина Тиханова. Спасибо. Добрый вечер, дорогие родители, рада вас видеть. Хочу вам пожелать успешного учебного года. История нашей студии довольно-таки интересна. Вот, в прошлом году она называлась «Музыкальная студия Форте», которая потихонечку стала музыкально-театральной. А вот в этом году официально наша студия называется «Золотой ключик». В нашей студии не только практикуем театр. Ребята не только практикуют русский язык благодаря театру, но и поют, и танцуют. И в этом году мы действительно сделаем все возможное, и мы это сделаем, я уверена в этом, поставить спектакль, целый спектакль в конце мая. Кроме всего этого, в течение года будем, конечно же, активно участвовать в празднике Русского центра. И я хочу отметить, что все наши дети с прошлого года записались снова в этом году, за что я вам очень благодарна. Единственное, у нас один ученик, к сожалению, не записался, Игорь, который уехал в Россию, очень талантливый мальчик. И хочу отметить, что в этом году группа у нас очень большая, 21 человек. Посмотрим, что будет дальше, но я уверена, что мы справимся. Конкуренция увеличивается и работа идет. Спасибо большое. Теперь разрешите представить еще одну студию, преподавателя этой студии Детелину Желязкову. С этой студии фактически и началась вся школа, так что это у нас одна из самых старейших студий, да, и это и музыкальная, и вокальная студия. Пожалуйста, Детелина, тебе слово. Добрый вечер, меня зовут Детелина Желязкова. Я художественный руководитель детской вокальной студии «Розарий». Наша студия создана 2 года назад. В ней обучаются дети младшего возраста из детских садов и дети старшего возраста, которые уже ученики и которые пели не менее 2 лет в нашем хоре. Во второй группе они обучаются петь и сольным песням. У нас уже очень хорошие солисты. Дети изучают и сольфеджио, и немножко и теорию музыки, а маленькие дети занимаются в конце занятия и музыкально-ритмическими играми. Занятия проводятся 2 раза в неделю, в среду и в субботу. На каждом занятии я предоставляю детям новые тексты и песни, иногда и ноты. Мы поем и по-русски, и по-болгарски. По желанию родителей дети могут изучать 1 раз в неделю фортепиано. Почти каждый месяц у нас 1 концерт, а иногда и 2 концерта. Мы участвуем в разных мероприятиях Русского центра. Иногда мы участвовали и в разных выставках по приглашению наших друзей. На прошлый год мы заучили свыше 40 песен. И, как я уже сказала, у нас есть такие дети, которые уже будут петь 3-й год, очень хорошие солистки. А сейчас у меня замечательная такая возможность еще представить одного преподавателя, это Галина Среброва. Это новый преподаватель и новая студия, балетная студия «Сильфиды».
Поэтому я предоставляю слово преподавателю новому нашему. Пожалуйста. Благодаря, че ни приехте в центъра, за да покажем и руската балетна школа, да запознаем всички деца. Имам дългогодишен опит с преподаване на малки деца, на по-големи. Балерина съм в Националната опера. Преподавател съм в Националното училище за танцово изкуство. И мисля, че може да направим много хубави неща за концертите. За нова година, за края можем да се включим и в общ спектакъл, ако ни приемат. Това е от мен. Благодаря. И, наконец, еще одна студия, удивительная студия, творческая студия. Это ИЗА-студия, руководитель Павел Николов. Эта студия создала, мы с вами свидетели, очень много прекрасных выставок. И вот, пожалуйста, преподавателю студии я предоставляю слово. Добър вечер, уважаеми родители, скъпи деца. Казвам се Павел Николов и съм много щастлив, че ръководя тази студия вече третата година. В моите уроци по рисуване развиваме така наречената със сложната дума креативност в детето. В принцип това нещо е заложено в нас и освен познанията, основни познания по живопис, по скулптура, по графика, по рисуване, разучаваме различни стилове, различни техники, като апликация, шаблон, всякакви други неща, дори сме правили и анимационни филмчета. В нашите уроци до този момент съм се старал да бъдат неповторими. Тоест всеки урок е различен. Даваме и домашни задания и стартираме с конкурс. Още сега вече раздадах конкурса, който ще на 17 до 18 ноември имат възможност да участват в един конкурс за семейството. Тук се правят много изложби, почти на месец, на два имаме изложба. Също така се канят други художници, които да провеждат мастер-класове, да не бъдат само обучението от мен. Миналата година имаше 4 мастер-класове с руски карикатуристи и руски кукли правиха и специална текстилна техника. И тази година ще се опитаме също така да се постараем да са доволни, да им е интересно, да обичат рисуването. И към края на годината имам още една изненада, която мога да кажа, не мога да не я кажа като изненада. Има един пленер, на който ще се опитам да подготвя най-добрите ученици, така че се старайте. Най-добрите ученици ще отидат на пленер, на международен пленер за порисуване. Удоволствие да работя с деца. Работя с деца от 2000-та година, така че обичам ги, те ме обичат и надявам се да се разбираме с новите деца, които ги наричам художници, защото всеки е художник, тъй като ако обича да го прави и го прави повече, той се развива в тази насока. Вот, теперь я представила вам весь наш педагогический состав. Я только забыла сказать для тех, кто меня, может быть, первый раз видит, что я руководитель школы эстетического развития, и зовут меня Татьяна Викторовна Баженова. Сейчас прошу своих коллег занять места, а мы с вами, вы сейчас увидите, продолжаем наше сегодняшнее с вами собрание тем, что мы хотим кратко рассказать вам, чем же мы будем заниматься вот в этом уже наступившем первом полугодии. Пожалуйста, Аспарух, ты нам следующий кадр.